какие вещи нельзя брать с собой в автобус при поездке в Европу. Но первое, самое популярное, это мясо и мясопродукты, в том числе сало. Это, ну, можете подставить весь автобус, то есть там ну, могут быть самые различные. В лучшем случае вас просто оштрафуют персонально вас. А в худшем задержат весь автобус и из вредности поставят его на контроль, на что-то Ну, короче, не берите, пожалуйста, сало с собой ни в каком виде, ни в каком количестве. Даже на бутерброды иногда и к этому могут, э, э, ну, скажем так, придраться. То есть не надо, можно пожить пока сутки без сала, пока вы в автобусе. И, короче, не берите. Второе, это нормы провоза алкоголя. Я снимал уже видео, там они в принципе достаточно большие. Но если вы очень много берете алкоголя с собой, конечно же, с акцизными марками все должно быть. Э, ну, в крайнем случае там раздайте, опять же, раздайте совершеннолетним пассажирам. И тут там еще, смотря в какую страну вы заезжаете, где-то с 18 лет могут потреблять, где-то с 21 года. То есть взрослым пассажирам не детям раздайте алкоголь. Дальше сигареты тоже 40 сигарет на человека, значит это соответственно, если свой, если вы везете больше, тоже туда раздайте, опять же, взрослым не курящим пассажирам, у кого нет сигарет с собой, раздайте им там. По две пачки то есть 40 сигарет на человека взрослого курящего тоже там в зависимости от страны там старше 18 или 21 года дальше животных без документов не берите то есть полный пакет документов иначе вас просто с животинкой высадят на границе и, и все то есть ну я снимал по моему уже видео у нас на сайте есть все диспетчеры знают список документов если не знаете спросите дальше тоже такое Семена и растения, ну, семена и растения, там требования иногда пожестче, чем к животным, и собрать эти документы сложнее, ну, обычно там везут, если да, даже там семена какие-то немного, могут быть большие проблемы, поэтому, пожалуйста, не берите никаких семян, там, ни подсолнечников, ну, я не имею, конечно, если купили в супермаркете пакетика, там в каком-то мешке непонятном сырые семена вот это остальное но самое главное пожалуйста не берите с собой сало это, это может привести как бы, ну, к неприятностям на границе весь автобус задержат и все вас там пассажиры проклинают. Вот. а автобусные билеты заказывайте на сайте рубикон